Первым у нас на связь должен выйти в нашей... Да. Я, кстати, Алексея пока не вижу. У нас кресло еще есть как раз, да? Первым у нас должен подключиться наш, на самом деле, друг, потому что уже не в первый раз участвует в конференциях Телдикон, Крис Мандини, вице-президент по взаимодействию с заинтересованными сторонами, директор европейского офиса ICANN. Крис, видим вас. Рады приветствовать на конференции. Я так понимаю, из Брюсселя происходит подключение. Ну и, естественно, в первую очередь хотим услышать от вас, что происходит в ICANN. Какие новости у ICANN за последний год, что мы не виделись? Thank you very much. Do you hear me well? Да, отлично. И видим, и слышим. Wonderful. I am delighted to be here, and I have to thank you very much, Andre, and also thank and congratulate the Coordination Center for this amazing conference. It is the biggest and the best in the region, and 16 years of success is a testament to that. I'm delighted to give one or two updates of what's happening at ICANN, but I note among the panel there are many deep experts who are active in the community as technical partners who also often know the details. But I'm happy to give a very brief overview and an update on the first slide that I present, which may be difficult to read. It shows a timeline. And if we could show the timeline, I will just point out that that points to the progress of a program that many of you are very interested in, which is the future expansion of the generic top-level domains. As you know, in recent weeks, we have tipped into implementation phase, which means there is a definitive timeline with an anticipated applicant guidebook to be prepared for early 2025 and applications for the operation of these registries to be accepted in early 2026. Though I assure you that both in the community and in the organization, everybody is working as hard as they can to make the timelines as fast as possible. So the work on the applicant guidebook is already underway, as are implementation programs for things like applicant support for organizations that may need support, financial or training to prepare an application to run a registry. And one of the very, very big pushes in this particular round of GTLDs will be in the promotion of internationalized domain names, or IDNs. And already we have started working with public relations, media partners, and others in geographies such as South Africa, Trinidad, United Arab Emirates, to really begin the discussion about promoting IDNs and generic names to help build community and bring more digital inclusivity into the global domain name system. So here is a timeline, and I'll endeavor to get you a link to this because, as I said, I think it's not so easy to read here. But also, as I said before, I suspect people very interested are already following much closer and know all of the details as well or better than I do. I want to just turn to my second slide, and this is about the topic of universal acceptance. You heard me mention internationalized domain names, whether they're in Cyrillic or Arabic or Mandarin or Greek or whatever language or alphabet. The big challenge is, of course, getting software developers,
operators of browsers, operators of search engines, and so forth, to accept and recognize these names, whether they're longer top-level domain level domains or in diverse scripts. And so one of the big initiatives to promote that is Universal Acceptance Day. And I'm pleased to announce that the 2024 Universal Acceptance Day will be March 24th. But there will be events planned around the world on or about or near that date. And there was a very, very successful one that many of you participated in, hosted in Armenia last year. And I'm looking forward to more progress. I know that this particular group spends a lot of time on essentially communicating to the whole world about the need to be ready for these domains. And I see this work really as a way to honor the very hard work and dedication of more than 300 people who've been working now over 10 years across 44 countries, many tens of thousands of volunteer hours, to make these diverse scripts and alphabets work for the next users of the internet around the world. Of course, there are a couple of other items I could touch upon. We will be publishing a set of CEO goals. We have an interim CEO named Sally Costerton for the foreseeable few months. And the board of directors just this weekend approved some goals, which will enshrine some of these topics that I've just been discussing. And then finally, ICANN 78 is the 78th public meeting in Hamburg, October 21st. Virtual or in-person participation is available. Interpretation in 7 languages, as usual. And I'm hopeful that I'll see many of you there. And finally, I have to thank my colleague, Misha Anisimov, who I suspect all of you know. He has any and every detail that you may need if you're interested in becoming more involved or following the programs more closely or putting on any communication program of your own about GTLDs, about universal acceptance, about the work of ICANN. So many of you are already excellent partners to make links across the region, and a large part of this support comes from Misha. So I want to say thank you to him as well. So Andre, I'll turn it back to you and again say thank you and congratulations. It's always a pleasure to be part of this excellent event. Спасибо, Крис. Есть несколько вопросов вот прямо по выступлению уже. Да? Во-первых, большое спасибо ICANN за вот эту инициативу проведения Дней универсального принятия. В нашем регионе прекрасно Ереван в этом году принял первый день. Мы еще не знали, как он должен проходить, но мне кажется, с успехом прошел, с привлечением студентов, при том студентов как технического толка, так и юристов в области информационных технологий. В следующем году вот у нас предварительная договоренность есть, что Белград будет принимать такой региональный день универсального принятия. А исходя вот из позиции ICANN, правильно ли я понимаю, что ICANN наконец делает уже акцент и фокус в реализации, в работе USG на внедрении, а не просто на информировании, как это было вот многие годы перед этим? Yes, that's absolutely correct. Again, as I mentioned, it's a big challenge to essentially tell the whole world about something that's happening technologically. And so really, it has come in phases. The first phase is really simple awareness raising. The second phase, I would say last year, and in Yerevan we saw this very well, was more like training. Training people about universal acceptance. And this year, this next universal acceptance will really feature actual tools, code libraries, tutorials to actually work together on how to enable
universal acceptance and accept IDNs in your systems. And again, ICANN and the Universal Acceptance Steering Group, we have a model where we will provide the material. So whatever, if Belgrade is a, and the, you are all gathering there to do an event, we will work to provide as much content, coding libraries, experts, speakers, presentations to make it a success. But yes, we're moving into implementation phase. So I'm glad that you asked. Спасибо большое. Еще один есть вопрос. Буквально сегодня утром по каналам РААЛ разослали информацию о том, что ICANN приступил к общественному обсуждению, к подготовке стратегии, вернее, к подготовке еще общественной, да, стратегии будущего пятилетнего плана развития. Да? А как представители нашего региона могут принять участие в этой работе? Ah, that's another excellent question. And again, a testament to how well up to date and closely involved this community is with the ICANN work. So I'm delighted by the question. Yes, as you know, we operate on a 5-year cycle of strategic plans. And in fact, today I'm speaking with colleagues to find out how for European stakeholders, I'm hoping at the Hamburg meeting to have an initial gathering to facilitate some inputs to this plan, but that's just one of the many gatherings that we will facilitate. It's a very inductive process where essentially we ask all of the stakeholders in every category, what is their vision for the future? What risks do they perceive? What do they think the direction of the domain name system should be? And we take in all of that data to co-create a strategy for the organization with the community. So it's brand new. We are just now putting some actual gatherings onto the calendar. And please be assured that all of you will have an opportunity. I'm encouraging all of you, please, to participate and give your ideas. Спасибо. Ну и финальный вопрос. Затянулся, ну или, по крайней мере, уже долго идет процесс поиска нового директора ICANN. Вот что происходит на этом треке? I know that the board of directors met over the weekend in Istanbul. I know also that this topic was on their agenda, and the next stage in the process was for the board to appoint an executive search firm. What I don't know is what was the outcome of that meeting, but you will all probably have seen the candidate application profile, and there were a series of executive search firms competing to have the tender from the board, and I believe it is awarded or very close to being awarded, and then I expect a communication in the coming days about the timeline. The last indication of a timeline was that a full-time CEO would be appointed in the early part of next year, the first quarter, ideally, but there may be an update coming very shortly. Again, it's a very timely question. Большое спасибо. Большое спасибо, Крис, за такие ответы. Мне кажется, они абсолютно искренние. И самое главное, вот судя по реакции аудитории, нас очень всех порадовали. Спасибо, что ICANN остается на связи постоянно с нашим регионом. Михаил Анисимов действительно в это вкладывает всю свою душу. Это, Миша, отдельная благодарность от всех нас. И знаю, что у нас еще будет много спикеров от ICANN в течение этих двух дней. Тоже спасибо, что всегда откликаетесь. Спасибо. Ну а сейчас я тогда передаю микрофон генеральному директору, генерального партнера нашей конференции. Это компания ТЦИ, технический центр интернет, Алексей Рогдев. Леш, тебе нужен кликер, я так понимаю, да? Тоже. Микрофон. Да, добрый день, коллеги. Можно запустить презентацию.
Прекрасно, да. На самом деле мы вчера в кулуарах обсудили, наверное, главную новость. Это запуск новой системы регистрации в тестовом контуре. За последние 5 лет мы переписали систему регистрации с экосистемы Oracle, которая до этого применялась, полностью ушли от нее. И в тестовом контуре запустили систему регистрации уже вот на базе свободной установленной ПО. Ой, он жужжит даже. Значит, про динамику доменов. Динамика хорошая. Вчера это тоже отмечалось. На самом деле, год к году, вот это, наверное, первый год такой, когда можно посмотреть, что динамика исправилась. Фактически, только сейчас, за последние 3 года, наверное, восстановилась динамика, вот ну, такая вот положительная. Это не может не радовать, потому что мы всегда говорим, что количество регистраций доменов показывает на самом деле рост экономики. Если на этот маркер смотреть вот так, то это означает, что все постепенно идет к тому, чтобы, скажем так, мы как-то еще более новая нормальность нормальности, да? В целом система регистрации, она развивается. То есть мы параллельно с запуском новой системы регистрации запускаем новые функции в текущей версии системы регистрации. Это и атрибут ESEO, и там разные доработки еще были. И запустили сервис RDAP для реестра SUM. Про новую систему регистрации уже говорили. Вчера мы замечательно обсудили на закрытой сессии нормализацию данных контактов администраторов и возможность использования ESI для регистраторов. Здесь уже повторяться не будем. У нас есть замечательный сервис по оценке безопасности интернет-доменов. Ну и на самом деле сервисов, которые скрываются за этими интернет-доменами. Как в части TLS, так и в части почтовых и веб-сервисов. При этом там более 80 пунктов, по которым проверяется домен. И в случае, если настройка домена на этих сервисах некорректная, там представлены параметры, которые можно поменять, ну и рекомендации. Этот сервис тоже развивается. В этом году мы добавили очень большой блок, связанный с почтовыми сервисами. Это и DMARC запись, и SFP, и StartLS. При этом в рамках StatDom мы тоже, на самом деле, те сервисы, которые запускаем, стараемся в StatDom тоже запускать разную статистику. На половине доменов в зоне RU есть почтовые сервисы. При этом сервисы с настроенными политиками DMARC, это политики, отвечающие за отправку электронной почты, настроены только фактически в 5% случаев. При этом строгие политики, отвечающие требованиям сервисов Mail.ru и Яндекса, только у 2%. Что это означает? Это означает, что только 2% почтовых сервисов, письма с них не будут помечены как спам в Mail.ru и Яндексе. С SFP ситуация, с SPF ситуация получше, но она, скажем так, не такая показательная. SPF – это означает, что на этих доменах настроена исходящая почта без входящей. Фактически это означает, что в половине случаев почта на доменах есть как сервис отправки электронной почты.
Возможно, это связано на самом деле с тем, что очень много доменов находится на парковке, скорее всего, с этим связано. Это мы не анализировали. Число зон, заявленная поддержка старт ЛС, тоже есть статистика в статдоме, теперь она появилась. В целом, можно отметить, что тренд очень хороший, на самом деле. Да? Это тоже это старт ЛС, это защита соединения между почтовым сервером и между разными почтовыми серверами, вот так скажем. И между абонентом почтового сервера и самим почтовым сервером. Здесь, на самом деле, ситуация очень хорошая, потому что получается, что в 60% случаев, если почтовый сервис активный в домене, то и поддержка старт ЛС у него присутствует. Мы запустили сервис проверки подписных документов. Он позволяет проверить электронные подписи документов в рамках штатов ФЗ. При этом как квалифицированные подписи, так и неквалифицированные подписи. Нам кажется, что сейчас это актуально, поскольку в рамках цифровой экономики, да и в целом в рамках новых постановлений правительства очень много переводится на электронную подпись. Центр сертификации у нас развивается. У нас появились поддержки ОЦСП. Это функция, которая позволяет автоматически проверить в онлайне сертификаты. И скоро должен запуститься TCI-бот, который позволяет автоматизированно, так же, как и Let's Encrypt, выпускать сертификаты. На мой взгляд, это важно. Почему? Потому что мы центр сертификации строим таким образом, чтобы можно было полностью заменить в случае необходимости инфраструктуру западную. В частности, большая степень автоматизации у Let's Encrypt, и мы стараемся сделать автоматизацию максимально такую же. Спасибо большое. Если есть вопросы, можно сейчас, можно, наверное, и потом в кулуарах поговорить об этом. Спасибо большое. Вот есть один вопрос. Пожалуйста, Вадим. В микрофон, может, лучше? Вадим Михайлов, Координационный центр. Вопрос как раз по последнему слайду на тему центра сертификации. А есть ли договоренности с нашими отечественными браузерами, там типа Яндекс и Атома, чтобы сертификаты входили в дефолтовый набор у них? Пока что однозначной договоренности нет. Я объясню почему. Потому что все самого механизма поддержки в браузере сертификатов пока что нету. Ни законодательном уровне, ни технологически. На сегодня в эти браузеры, в Atom и в Яндекс, фактически встроен только один корень национального удостоверяющего центра, и второй встроен быть не может. Почему? Потому что в самих браузерах на сегодня нет механизма поддержки нескольких корней. Такая поддержка должна появиться в Chrome, на базе которых эти браузеры делаются в этом году. Соответственно, коллеги говорят, что они этот механизм переиспользуют у себя. Но на сегодня не выработано ни одного механизма в Российской Федерации, своего локального, скажем так, да, который позволил бы даже корень национального удостоверяющего центра признавать. То есть его признали просто потому, что он есть на сегодня, но какого-то управления признанием корня пока не существует. Спасибо. Спасибо большое. Мы продолжаем. Жор, можно у тебя тогда микрофон будет для вопросов? Да, хорошо. Да. Продолжаем нашу панельную дискуссию, новости партнеров. И следующий спикер у нас подключается удаленно. Это Евгений Морозов, генеральный директор еще одного нашего партнера конференции МСКХ. Евгений, мы видим тебя. И давай сейчас попробуем. Коллеги, добрый день. И слышим. Отлично.
Да, если можно презентацию, я буду управлять голосом, я так понимаю, да, слайдами? Ну, можно и так. Отлично. Так, коллеги, большое спасибо за возможность выступить удаленно. Большое спасибо и программному комитету, и оргкомитету. Коллеги из МСКХ присутствуют на мероприятии. Если будут какие-то вопросы, я думаю, что с ними можно будет кулуарно пообсуждать. Можно следующий слайд? Да, я постараюсь вкратце рассказать про новости МСКХ, что у нас происходит, что нового и какие планы. На сегодняшний день мы ощущаем, что потребность в локализации трафика достаточно значительная. Локализация трафика внутри страны приобретает все более значимое влияние и, собственно, точки обмена трафиком всегда были полезны для того, чтобы трафик проходил с минимальными задержками и чтобы маршруты трафика были оптимизированы. На сегодняшний день достаточно значимую для всей инфраструктуры российского Рунета. За последние полтора года в связи с событиями, безусловно, состав наших участников изменился. Часть иностранных игроков ушло с российского рынка. Соответственно, они перестали обмениваться трафиком на российских точках обмена трафиком. Но при этом объемы трафика продолжают расти. Мы фиксируем порядка 7% рост трафика год к году. Произошло определенное изменение и перераспределение объемов трафика. Часть новых игроков увеличили свои объемы. Часть других игроков, как я уже говорил, покинули пиринговые площадки. Можно следующий слайд? Мы развиваем свои компетенции в четырех направлениях. При этом таким же образом мы сегментируем портфель своих услуг. Первая платформа – это AIX, классический обмен трафиком, услуги точки обмена трафиком, пиринг. Вторая платформа – медиалогистика. Это доставка, услуги по доставке и формированию телевизионных сигналов. Третья платформа – Instanet, услуги по оперативной организации каналов связи в рамках нашей сети от 1 гигабита до 100 гигабит со сроком включения от 1 до 3 рабочих дней. Четвертая платформа – это DNS, услуги безопасного DNS на базе глобального DNS-облака MSKX. Можно следующий слайд? Безусловно, ключевой темой последнего времени является безопасность. О ней говорят и на конференциях, и в кулуарах, и о ней говорят и коммерсанты, и технические специалисты. Безусловно, MSKX не мог обойти эту тему вниманием. Мы увеличили количество инструментов для защиты от DDoS-атак для подключения к AIX. Для участников, которые пользуются нашими услугами. Мы добавили две дополнительные опции. Это расширенный функционал BlackPool и опцию FlowSpec. Следующий слайд, пожалуйста. Продолжая тему безопасности. Можно следующий слайд? Извините, пожалуйста. По-моему, не переключилось. Да, вот так. Угу, да. Продолжая тему безопасности, я бы начал с того, что мы фиксируем и определяем для себя два вида трафика. Это публичный общедоступный интернет-трафик. И второй вид трафика – это служебный трафик, ориентированный на определенную группу участников. Потребителями такого трафика могут являться финансовые организации или же операторы электронного документа оборота. И в данном случае для как раз второго вида трафика мы создали определенное решение, которое позволяет клиентам и участникам, которые пользуются данным решением, безопасно обмениваться трафиком
в рамках закрытого периметра. Подключение в данном случае организуется по выделенным каналам. Взаимодействие никаким образом не связано с публичным интернетом. За счет этого обеспечивается высокая отказоустойчивость. И, скажем так, данная технология, данное решение by design создано таким образом, чтобы оно не зависело от внешних угроз и атак. Таким образом обеспечивается высокий SLA, и это прекрасная возможность для определенных профессиональных сообществ, которые обмениваются между собой определенным служебным трафиком, вывести этот трафик из публичного интернета в закрытую сеть, которую мы создаем на базе своих технологий, основанных на технологиях Internet Exchange. Следующий слайд, пожалуйста. Говоря про глобальное DNS-облако, из последних новостей необходимо отметить то, что мы переформатировали и улучшили услугу, которая у нас была ранее и называлась DNS-хостинг. Сейчас эта услуга называется Enicast DNS. Следующий слайд, пожалуйста. Глобальное DNS-облако распределено по всему пространству и практически по всем континентам. Глобальное DNS-облако используется администратором национальных доменов RUERFSU, а также администратором доменов верхнего уровня, госструктурами и крупными корпоративными заказчиками. На сегодняшний момент у нас 22 узла, и мы обрабатываем до 10 миллиардов запросов в сутки. Достаточно высокопроизводительная система. Следующий слайд, пожалуйста. Говоря про услугу Enicast DNS, необходимо сказать о том, что данный сервис мы улучшили за последнее время, увеличили количество узлов и способность каждого узла отражать атаки. Благодаря технологии Enicast мы стремимся к SLA в 100%. Ну, согласно статистике, нам это удается. Следующий слайд, пожалуйста. Отдельно нужно сказать про две услуги, которые ориентированы на регистратур. И в данный момент мы хотели бы эту услугу начать предлагать регистраторам. Я говорю про услугу Data Escrow. Это резервное хранение доменных регистров. Данные услуги уже пользуются регистратуры. И отдельный вопрос, который, возможно, стоит пообсуждать в кулуарах, который я бы хотел, скажем так, поднять в рамках сегодняшнего мероприятия, связан с тем, насколько данная услуга востребована для регистраторов. Мы оцениваем данный продукт как достаточно интересным. Он решает вопрос локализации персональных данных на территории Российской Федерации. И с учетом того, что мы оказываем данную услугу и имеем аккредитацию ICANN, будем рады предложить данное решение и готовы к диалогу с регистраторами для того, чтобы обсуждать условия и технические решения по оказанию данной услуги. Будьте добры, следующий слайд, пожалуйста. Безусловно, глобальное DNS-облако – это большая сложная система, которой мы управляем уже много лет. И за последнее время мы поняли, что нагрузка на данную систему очень велика. И для обеспечения высокой отказоустойчивости для управления и для аналитики мы разработали собственное решение OSS. Это программный продукт,
который разработан и, по сути, является импортозамещенным. То есть это программный продукт, созданный собственными силами MSKX. На базе импортозамещенного OSS мы предлагаем DNS-решение для операторов мобильной фиксированной связи, также для DNS-провайдеров. И данное решение на данный момент уже тестируется крупными мобильными операторами. Мы получаем хорошую обратную связь, тестирование проходит успешно, и в данном случае мы соответствуем трендам импортозамещения, о которых говорил Алексей в предыдущем докладе, ну и которые также на данный момент являются популярными, и это те современные требования, в которых мы существуем на данный момент. У меня на этом все, коллеги, не буду вас больше отвлекать. Большое спасибо. Жень, если есть какие-то вопросы, рад ответить. Угу. Ты, конечно, нас не отвлекаешь. Интересно было послушать, тем более, как мы всегда говорим, у нас инфраструктура держится, вообще все домены RU.RF на трех китах. Вот КЦ, ТЦИ и МСКХ. Если есть к Евгению вопросы, пожалуйста. Если нет, тогда будем обсуждать в кулуарах. Как раз, кстати, вообще интересная история с Data Escrow для регистраторов. Да? Надо будет, может быть, на вечернем сегодня мероприятии поговорить. С удовольствием передаю микрофон тогда Ирине Данели. Ира представляет у нас последние уже вот почти два года. Да? Мы не как замдиректор Координационного центра, а представляет CCNSO, будучи членом директоров этой организации. Спасибо большое, Андрей. Рада всех приветствовать. Новости от CCNSO, организации поддержки страновых доменов. Пожалуйста, следующий слайд. Значит, год назад я вам рассказывала, что... Спасибо. Были внесены изменения в устав ICANN, которые позволяют регистратурам IDN-доменов страновых стать членами CCNSO. Так вот, в этом году у нас первая ласточка. К CCNSO присоединилась регистратура IDN-домена Египта с названием, которое я не могу повторить. Но, тем не менее, мы очень рады, что вот эти усилия не пропали даром. Значит, CCNSO в первую очередь это платформа для взаимодействия регистратур страновых доменов, для обмена информацией, для обмена опытом. И в этой своей ипостаси, значит, в рамках CCNSO существуют и появляются новые рабочие группы. Вот такая рабочая группа по универсальному принятию была создана буквально только что в начале сентября, был утвержден ее устав и первоначальный состав участников, чему предшествовала длительная дискуссия, а какова будет роль именно этой группы в рамках CCNSO, потому что существует уже множество организаций, комитетов и тех или иных структур, которые занимаются тематикой универсального принятия, тем не менее сошлись на том, что как еще одна площадка для обмена опытом и взаимодействия членов именно CCNSO, такая рабочая группа будет полезна. Другое направление, где тоже активно продолжается деятельность, это постоянно действующий комитет под DNS Abuse, созданный уже год примерно назад, и члены этого комитета представили уже два, сейчас будет третий этап обзора, такого опроса членов CCNSO по тематике DNS Abuse, и представили они репозиторий, некое такое хранилище, куда собираются документы, описывающие лучшие практики, какие-то интересные кейсы по противодействию DNS Abuse. Ну и, конечно, нельзя не упомянуть, что в этом году CCNSO отмечает свое 20-летие. Но что я делаю не так? Вот. Но, тем не менее, основная функция CCNSO – это выработка политик в отношении страновых доменов. И здесь сразу еще раз оговорюсь, что в случае страновых доменов эти политики
направлены не на регистратуру, они направлены на ICANN, и они регламентируют, как именно должны осуществляться те или иные действия, процессы и процедуры в отношении страновых доменов. И сейчас две таких политики находятся в стадии сбора публичных комментариев. Первая из них – это так называемая CCPTPP часть 2 о механизмах пересмотра. Это политика, где работа CCNSO завершена полностью. Текст разработан, утвержден членами CCNSO, утвержден советом CCNSO, передан на утверждение ICANN, правление ICANN. И вторая политика, где проделан первый очень большой пласт работы. Это политика в отношении как раз опять IDN-стрингов. И здесь подготовлен первоначальный отчет рабочей группы. Тоже он сейчас находится выставлен для сбора публичных комментариев. И вот интересно, что мне, кстати, очень нравится в процедурах выработки политики CCNSO, что вот этот вот отчет, он огромный документ, 100-страничный, включает и текст политики, и множество всяких приложений. И в том числе там есть такое приложение, которое называется стресс-тестинг, когда берутся какие-то вот ситуации, набор ситуаций, и смотрится, а вот в такой ситуации как будет эта политика работать? Ага, вот мы написали, что должно получиться вот так. Это тот результат, который мы действительно хотели? Или что-то вот пошло не так, и нужно срочно корректировать? Такой, очень, на мой взгляд, очень продуктивный и правильный подход к тестированию того, что мы, собственно, сами наразрабатывали. И уж пользуясь случаем, я чуть-чуть поговорю, собственно, о содержании этих двух политик. О чем это? Что касается механизмов пересмотра. Значит, целью было предложить недорогой, быстрый и справедливый механизм, с помощью которого могут быть пересмотрены те или иные решения, принятые оператором функции AYANA, ну, сейчас это организация под названием PTI, в отношении страновых доменов. Соответственно, прибегнуть к этому механизму могут либо администраторы страновых доменов, либо заявители, желающие получить новый страновой домен. Перечень решений, которые могут быть таким образом оценены, рассмотрены, это решения, касающиеся делегирования, трансфера, отзыва и элементов вывода из обращения страновых доменов. Но и предметом, собственно, вот этого вот ревью является, насколько правильно и точно AYANA следовала процедурам своим и существующим политикам CCNSO. Были ли при принятии решения допущены какие-то отклонения от установленных процедур, или же все решения были приняты, рассмотрение было проведено, решения были приняты в соответствии с установленным порядком. Ну и самый интересный, конечно, вопрос, а судьи кто? Предполагается, что будет создан пул независимых экспертов, экспертов отраслевых, которые уже имеют минимум 10-летний опыт в применении и выработке политик CCNSO, и именно эти люди будут привлекаться по мере необходимости за счет ICANN для пересмотра, если будет такая необходимость. И еще буквально два слова касательно IDN-доменов верхнего уровня политики. Значит, здесь общий принцип такой, что IDN-домен – это тоже страновой домен верхнего уровня, и к нему применяются все ровно те же самые политики, как и правила и механизмы, как к основным доменам. Но есть две особенности. Первая особенность в отношении, собственно, выбора этих доменов, поскольку это не двухбуквенные коды ISO,
а это стринг, который выбирается, и, соответственно, это должно быть имеющее meaningful representation, имеющее смысл, осмысленное, да, представление, название страны на ее официальном языке с использованием ее официального алфавита, поддержанная заинтересованными сторонами, в число которых в первую очередь, конечно, включается правительство страны. Соответственно, если эти критерии, если хоть один из этих критериев оказывается в процессе не соблюден, то это уже триггер для, наоборот, вывода из обращения такого домена. То есть, например, если страна меняет название, если страна меняет свой официальный язык или алфавит, который используется в качестве официального алфавита страны, это может быть основанием для вывода из обращения такого домена. Вот, кстати, интересный, прошло недавно в новостях о том, что Индия проводит в середине сентября заседание специального парламента, на котором будет рассматриваться изменение наименования страны. А если такое решение будет принято, будет интересно, как вот эта политика как раз сработает в этих условиях. И второй блок особенностей относится к управлению уже вариантами. Ну, не буду на этом задерживаться. На следующих слайдах интерес, полезные ссылки, если вы хотите узнать поподробнее. Большое спасибо. Передаю микрофон дальше. Спасибо. Было очень интересно. И мы на самом деле от новостей глобальной организации, объединяющей регистратуру национальных доменов, переходим к новостям региональной организации. У нас на связи Леонид Тодоров, генеральный менеджер APTLD. Это ассоциация, объединяющая регистратуры Азиатско-Тихоокеанского региона. Можно нам, как связь у нас есть? О, Леня, мы видим тебя и рады приветствовать. Наш традиционный спикер тоже на TLD-коне. Чем живет APTLD и вообще регион? В плане доменов, конечно же. Спасибо. Да, спасибо большое. Добрый день. Нет, доброе утро. Да. У нас еще добрый утро. День во всем. Да. Тут уже день. Значит, да, я бы хотел очень короткий такой сделать апдейт, потому что на самом деле событий много. Знаете, я бы сказал так, что везде может быть интересно, но здесь все интереснее и интереснее становится. Значит, можно тогда первый слайд? Я буду просто коротко рассказывать о том, что кроется за буквально двумя словами. Да. Значит, во-первых, как ассоциация доменов национальных верхнего уровня Азиатско-Тихоокеанского региона, APTLD была в далеком 2003 году зарегистрирована в Малайзии, что, в общем, породило некие сложности институциональные, административные, финансовые и так далее. Поэтому было принято решение реинкорпорироваться, перенести штаб-квартиру в Сингапур. Ну, как мы все знаем, во всяком случае, из отчетов о том, как легко делать бизнес в мире, Сингапур всегда занимает первые места, и это, в общем, наверное, для кого-то и положительный момент. Но выяснилось, что, в общем, сингапурская бюрократия – это тот еще фрукт. К сожалению, да, ну мы зарегистрировали компанию, там все замечательно. К сожалению, мы столкнулись с невероятными сложностями даже не с государством. С государством-то все в порядке. А вот сингапурские банки, их комплаенс – это оказался очень такой тяжелый челлендж, потому что, и здесь не секрет, в составе APTLD есть домены национальные, которые находятся в юрисдикциях, подпавших под санкции. И вот здесь я должен сказать, что когда сталкиваешься, конечно, с западным банкингом, начинаешь понимать, насколько эта система отлажена как в положительную, так, конечно, и в отрицательную сторону. И, увы, и ах, должен признать, что это и остановило нас на пути к полному реинкорпорированию в Сингапуре. Вот. Правда, надо сказать, что к чести наших членов, в отличие от некоторых других организаций, когда был задан вопрос впрямую, в лоб, что для нас дороже, банкинг в хорошей стране или же принципы, оказалось, что принципы дороже, потому что нет таких положений в Конституции APTLD действующей, которые бы
предусматривали исключение или приостановление членства в связи с нахождением в юрисдикции, которая подпадает под санкции. Одновременно должен сказать, что этот процесс вот, реинкорпорирования, там можно дальше, пожалуйста, следующий слайд. Вот, породил еще один трек, очень сложный с точки зрения юридической, потому что у нас есть конституция, которая была разработана в 2003 году в Малайзии, написана она была на коленке какими-то непонятными юристами, вот от чего последние волосы у меня на голове всегда вставали дыбом, когда я пытался применить ее к реальности. Но вот что касается Сингапура, там, конечно, это уже современная конституция, это очень непростая вещь. И вот задача была перед рабочей группой, которая состояла из членов нашей организации, в том, чтобы по возможности создать идеальную конституцию из имеющихся двух. Работа совершенно была сумасшедшая, потому что приходилось буквально над каждым словом как-то работать, уж простите за тавтологию, да, и осмысливать, насколько это все будет применимо в меняющемся, быстро меняющемся глобальном мире. Работа эта была закончена, были закончены конституции и подзаконный такой документ, bylaws, что заняло порядка 4 месяцев. Но теперь остается самый главный вопрос. Куда эту конституцию применять? Старой ли организации, которая остается в Малайзии, или к новой, которая ждет ответа от последнего сингапурского банка. И если этот ответ воспоследует негативный, или же его не будет вообще, что, в общем, наверное, тоже вполне понятно, банки имеют право не отвечать на запросы, тогда, видимо, мы да, останемся в Малайзии. И в этом случае эта конституция, наверное, будет дальше уже как-то утверждаться общим собранием, генеральным совещанием членов APTLD, очевидно, в феврале следующего года. Так что жизнь кипит. Следующий слайд, пожалуйста. Да, ну и самое главное, что вслед за целым рядом организаций мы стремительно движемся к нашему 25-летию, которое будет уже на следующей неделе. Все это произойдет в Сеуле. Работы непочатый край, потому что, как вы можете себе представить, там 200 человек будут участвовать, ну, из них 140, правда, будут участвовать непосредственно на месте. Помимо этого, там есть очень интересный один тоже трек, связанный он с тем, что наши члены решили, что необходимо принять некое такое, как это по-русски-то сказать, я даже не знаю, декларацию, заявление, как угодно, о том, собственно, что собирается делать APTLD для того, чтобы развивать или участвовать в развитии глобального интернета. Вот я не помню, включил я это в следующий слайд или нет, но в любом случае можно провернуть дальше. Значит, да, вот. Дело в том, что в этой связи просто надо сказать, что раньше как-то вот там 10 лет назад, допустим, APTLD рассматривалось как скорее такое дочернее подразделение организации, называемой APNIC, это аналог RIPE NCC для Азиатско-Тихоокеанского региона. Но время прошло, и я должен сказать, что комьюнити, вот это содружество национальных доменов верхнего уровня, стало достаточно зрелым, чтобы, в общем, возглавить некие процессы. И поэтому мы надеемся, что та самая декларация, которая сейчас рассматривается некой рабочей группой, потом будет обсуждаться за закрытыми дверями на встрече на высшем уровне, так торжественно наши корейские коллеги назвали такой круглый стол, где будут представлены более 20, наверное, членов нашей организации, руководителей. Вот там они обсудят все это, ну и потом дальше посмотрим, как этот документ сможет пройти испытание суровой реальностью нынешнего дня. Вот. Помимо этого, я должен сказать, что предстоящее мероприятие, конечно, будет носить характер, я имею в виду конференцию и 25-летие, будет носить характер, конечно, и церемониальный, и ритуальный в каком-то смысле. И здесь я должен сказать огромное спасибо всем тем, кто участвовал, я вижу неких участников здесь, вот даже вот в числе участников конференции вот этой. Тем, кто участвовал и достаточно творчески
в том, чтобы торжества состоялись на высоком идейно-художественном уровне. Я не буду раскрывать деталей, потому что все это будет сделано во время торжественного обеда, где будет, как я написал некоторым членам нашей организации, приглашая их, материализация духов и раздача слонов. Вот я думаю, что как раз на раздачу слонов те участники, которые здесь сейчас есть и которые действительно оказали огромное содействие нам, чтобы отпраздновать это 25-летие, они, безусловно, уже приглашены, но уж а там мы их осыпем лаврами как только можно. Собственно говоря, это все. Я думаю, что впереди еще одна сессия, если не ошибаюсь, четвертая, где можно будет поговорить уже о более серьезных вещах, о тенденциях в сфере регистрации. Так что, если есть вопросы, милости просим. Спасибо. Спасибо огромное, Леонид. Ну, так и живем от юбилея к юбилею, да, то есть сейчас 25 лет ассоциации отметят, а там уже 30 лет.ру, ну и так далее. У нас действительно много событий все время происходит в доменной индустрии, таких приятных. Ну, следим за развитием событий, конечно, с регистрацией в Сингапуре, тоже крайне интересно. Кто же знал, да, что вот так доменная индустрия, влияние санкций будет не прямое, а вот такое как-то покасательное, косвенное, но очень заметное, надо заметить, и очень неприятное. Не то слово, не то слово. Спасибо за замечательное выступление, как всегда, собственно говоря. Безусловно, у нас часть, вот прям буквально, по-моему, чемодан разбирать не будут, прилетят в Москву. Даже те, кто в президиуме сидят, это есть члены делегации, которые отправятся сразу уже буквально в выходные в Сеул на конференцию. Так что встречай. Да-да-да. А в чемодан? А в чемоданах у них тот самый креатив, о котором я говорил, да-да-да. Понятно. Ну и тогда мы с удовольствием увидим еще Леню в следующей, в четвертой действительно секции. А сейчас передаем слово Наталье Филиной. Это еще один представитель ICANN, вернее, сообщество, да, в данном случае, Тлач ICANN, секретарь Еурала, Наташа. Рада приветствовать на TLDCon, традиционно, собственно говоря. Ну, какие новости у Еурала? Андрей, спасибо большое. И всех приветствую. Спасибо большое за приглашение. Очень рада принять участие в этой панели. Коротко о том, о чем я буду сегодня говорить. Как Андрей уже сказал, я представляю здесь Еврал. Это европейская часть расширенного сообщества, которая работает с ICANN и внутри большого сообщества ICANN. Следующий слайд, пожалуйста. Эта презентация сделана скорее справочная для того, чтобы присутствующие или интересующиеся люди еще раз вспомнили о том, какая миссия у ICANN. А я немножечко скажу о том, что в этой миссии ICANN в обеспечении стабильного, безопасного, операбельного интернета расширенное сообщество at large и большое европейское комьюнити, которое я здесь с радостью представляю, оно решает задачу привнесения интересов и вопросов, и беспокойства конечных пользователей интернета в процесс разработки политики ICANN. Следующий слайд, пожалуйста. Андрей сказал, что мы переходим сейчас в нашем разговоре к региональному фокусу о том, что происходит вот в разных структурах внутри сообщества ICANN. Но я могу сказать, что интересы Еврала и работа Еврала и членов наших – это представители организаций, которые входят в наши структуры, и индивидуальных членов нашей организации, они неотделимы от всего глобального сообщества. Мы всегда работаем сообща. Единственное наше большое отличие – мы стараемся получить обратную связь и привносим интерес конечных пользователей интернета из европейской части, а как мы видим на карте, которую нам предлагает ICANN и представил ICANN, вот это региональное разделение в европейскую часть включает в том числе и Российскую Федерацию. Поэтому я здесь и нахожусь. И таким образом, мультистейкхолдерная модель работает эффективно. Процесс привлечения всех и инклюзивного вовлечения всех в процесс разработки политики ICANN, он тоже работает, потому что такие организации, как мы, как раз, Андрей, ответ на твой вопрос, как вы можете принять участие, например, в разработке стратегического плана. А просто присоединяйтесь к нам, как индивидуальные члены или как представители структур, которые заботятся об интересах интернет-пользователей конечных, и работайте над тем, чтобы сделать какой-то правильный фокус или привнести интерес, или прийти с какой-то идеей не только вот в разработку стратегии, но и в том числе и в политике ICANN. Следующий слайд, пожалуйста.
Я хочу сфокусироваться на том, чтобы немножечко объяснить наше отличие вот в большой, такой огромной структуре сообщества ICANN, отличие от LARCH. От LARCH — это расширенное сообщество, которое заботится только об интересах индивидуальных интернет-пользователей. И вот эта вот замечательная схема, которую я взяла у своих коллег из одного из очень полезных гайдов для новичков нашего комьюнити, как раз эта схема объясняет и показывает, что наши интересы могут пересекаться с интересами бизнес-интернет-пользователей, с интересами правительственных, неправительственных организаций, иногда даже с интересами каких-то криминальных элементов, которые в большой сети интернет преследуют какие-то свои цели. От LARCH заботится исключительно только о позитивных и хороших интернет-намерениях пользователей, но строго отделяет только те интересы, о которых мы можем разговаривать внутри ICANN и с ICANN, касаясь именно полномочий этой организации, которые сосредоточены исключительно на безопасности, стабильности и доверии к системе доменных имен. Следующий слайд, пожалуйста. Я могу сказать, что, наверное, часто из рассылок, вот о которых упоминал Андрей сегодня, из соцсетей, из различных анонсов, большое комьюнити может узнавать о нашей деятельности только, ну, не только, наверное, а в основном по каким-то внешним мероприятиям, которые мы организуем или к которым мы присоединяемся, которые больше посвящены outreach, то есть просвещению и вовлечению людей в нашу деятельность. Однако все, что скрыто за вот этой вот внешней витриной внешних мероприятий, это большая работа, которая касается последних комментариев и советов, которые дает АЛАК. АЛАК – это выборный орган, верхний выборный орган большого нашего комьюнити, где представители всех регионов участвуют во внесении поправок или инициации каких-то изменений в документы, политики, которые разрабатываются ICANN и различными структурами. И я здесь могу сказать, что сообщество от LARCH и АЛАК не работает внутри сообщества ICANN самостоятельно. Мы всегда взаимодействуем с нашими коллегами, с другими структурами внутри большого сообщества ICANN, и мы примеры, о которых я могу вам рассказать, которые могут символизировать и описывать нашу работу, это, например, примеры объединения усилий от LARCH и АЛАК в инициации разработки политик. Например, АЛАК инициировал разработку политики GNSO по восстановлению доменных имен с истекшим сроком давности. Или, например, мы делаем совместные после заседаний и обсуждений совместные заявления с ГАК, которые вы можете найти в коммунике ГАК после каждого ICANN-митинга. Или мы, например, поддерживаем и рекомендуем сфокусировать внимание на чем-то в процессе разработки политики. Я сейчас не хочу опускаться в детали. Вы можете кликнуть по этим работающим ссылкам и увидеть, какую переписку ведет председатель АЛАК от имени сообщества или какие рекомендации вносит наше сообщество в те или иные политики. Это очень интересная, кропотливая, сложная работа. И поэтому наши внешние мероприятия очень важны, потому что благодаря им и благодаря вот таким вот конференциям мы можем привлекать к участию гораздо большее количество участников с нужной, правильной экспертизой в доменной индустрии. Это технические специалисты, это и академии, это и организации, и частные лица, которые проводят исследования, которые знают о рынке доменных имен гораздо больше и могут и должны придавать серьезный вес всем заявлениям, стейтментам, которые исходят от нашего сообщества. Следующий слайд, пожалуйста. Да, это как раз та часть, о которой я хочу вам рассказать, потому что для того, чтобы участвовать в работе по внесению каких-то рекомендаций, по участию в
процессах разработки политики, вы должны присоединиться к сообществу at large, к Евралу, если вы находитесь, если вы являетесь резидентами нашего региона, в качестве организации или в качестве неаффилированных индивидуальных членов. Вот, например, в ряду Еврала, мы знаем, есть и будут, я надеюсь, коллеги из CCTLD, и с большой радостью, с большой охотой они принимают, я полагаю, участие во многих инициативах, и на совместных заседаниях и мероприятиях мы обмениваемся и опытом, и последними новостями. Но внешние мероприятия, которые доступны для гораздо большего, более широкого круга лиц и интересантов и акторов не только деятельности, которая сосредоточена вокруг и около ICANN, топиков и ICANN-проблематики, а более широкого круга лиц, которые вовлечены в дискуссии по управлению интернетом. Мы всегда приглашаем, и все наши заседания, и все наши, кстати, переписки, заседания, и все наши звонки ежемесячные, на которых мы даем друг другу отчеты, на которых мы обмениваемся мнениями, когда мы с разными регионами приходим к одному мнению, или мы дискутируем по одному и тому же вопросу, вы можете всегда присоединиться, присутствовать, если есть перевод, то ну, повезет гораздо больше тем, кто, например, не владеет английским языком. Вот, это не всегда есть, но всегда можно посмотреть стенограммы, сделать для себя перевод, если есть большой интерес, или спросить у живых участников сообщества. Ну, в общем, и мы дадим всегда ссылки, объяснения и ответы на вопросы. А ближайшие активности Еврала, к которым я приглашаю вас или присмотреться, или принять участие. Это посвященный 25-летнему юбилею ICANN круглый стол, который организовал уже и придумал председатель Еврала Себастьян Башале, мой большой босс. Это будет отличный, длинный, двухчасовой круглый стол с основателями ICANN, с легендами. Ну, там такие имена, просто замечательные будут спикеры, замечательные гости, там будут члены правления, там будет директор правления ICANN Трипти. Мы проведем такую дискуссию, это будет некая ретроспектива. Присоединяйтесь, пожалуйста, круглый стол пройдет 18 сентября. Во время будущей встречи ICANN-78 в Гамбурге у нас будут не только, ну, скоро будет готово уже расписание сессии at large, которые будут посвящены встречам с пересечением с другими конституциональными единицами сообщества ICANN. Но также у нас будут открытые пленарные заседания на более широкие темы, которые касаются и технического управления и прогресса ICANN, и будут рассматриваться также новые технологии, которые привносят в интернет и в пользовательский опыт конечных пользователей интернета что-то новое. Я приглашаю вас, наверное, попозже кликнуть на ссылку расписания пункта 2, когда наш комитет по планированию, вот в котором мы сейчас работаем, он уже упорядочит все в расписании, все сессии будут готовы с определенной датой, с определенным временем. Во время сессии для fellowship программы, для участников этой программы, мы, представители Еврала, проведем презентацию, мы расскажем, как принять участие в нашей работе. У нас сейчас проходит большая внутренняя работа по поддержке как раз того, о чем упоминал Крис Мандини в начале нашего заседания сегодня. Мы работаем над инклюзивностью нашего сообщества, и мы сейчас, простите, приступили к разработке приветственного пакета. Это будет такой электронный инструмент, который дает простые ответы на вопросы для всех новичков или для тех, кто только собирается приступить к работе или присоединиться к нам. Я ежедневно стараюсь собирать новости для того, чтобы ежемесячно выпускать такой новостной бюллетень Юрала, и я надеюсь, вы его, может быть, однажды видели, может быть, иногда читаете, потому что это
полагаю, что это может быть интересный и полезный сборник ссылок на ближайшие мероприятия, на последние обновления и отчеты наших участников, которые посещали те или иные форумы или ивенты и мероприятия по управлению интернетом. Это последние обновления о нашей внутренней работе. Это как раз гораздо больше информации, которая позволит понять, чем живет и чем замечательно наше сообщество. И, конечно же, мы проводим большую работу, Outreach and Engagement она называется, это работа по вовлечению, привлечению гораздо большего количества участников, потому что недавно разработанный план Еврала на ближайший финансовый год, мы меряем наши планы не календарными годами, а финансовыми годами, вот сейчас 24-й финансовый год, уже начался и закончится в июне 24-го года. Конечно же, перед нами стоит задача, особенно в наше непростое для нас время, расширить наше присутствие в гораздо большем количестве стран нашего большого региона. Сейчас это делать немного сложно, но мы, ну, в общем, используем все наши ресурсы. Мы всегда стоим в стороне от политики. Мы никогда не привносим в наше обсуждение ничего, что касалось бы, знаете, уменьшения или отчуждения прав конечных интернет-пользователей в каждой стране. То есть мы заботимся о том, чтобы нам с вами, пользователям интернета, было хорошо вне зависимости от того, на каком языке мы говорим, в какой стране мы живем, чтобы у нас у всех был равный, доступный, операбельный и стабильный интернет. Вот, я надеюсь, я, может быть, дала ответы на какие-то вопросы сегодня. Буду рада ответить на дополнительные вопросы. И спасибо за внимание. Спасибо большое, вот, Наташа. С вами. Спасибо за интересную программу. Исчерпывающая презентация. Даже появилась идея провести совместное заседание нашего молодежного совета и Урала в преддверии IGF, который будет в октябре в Киото. Есть очень много точек, по-моему, пересечений, ну, по крайней мере, соприкасания, соприкосновений точно такое есть. Я передаю слово, микрофон дальше Евгению Кускевичу, руководителю регистратуры домена SU. Жень, вот Ира передает микрофон. И прошу Жору подменить меня на месте модератора, поскольку у нас продолжается образовательный трек, и вот прямо сейчас часть оргштаба, да, выезжает на лекцию в ПетрГУ и проведение уроков безопасного интернета. Так что, ну, мы скоро вернемся. Да, слышно? Спасибо, Андрей. Евгений. Евгений, давайте продолжать. Можно? Время. Да, добрый день. Андрей сказал про череду юбилеев. Роснейросу тоже в этом году большой юбилей, 30 лет. Коллеги, я постараюсь максимально кратко, потому что есть еще докладчики. У меня только один слайд. О текущей деятельности Роснейрос и регистратуры домена SU в этом году. У нас ведется большая совместная работа по гармонизации правил национальной доменной зоны с координационным центром. Это мы делаем для удобства регистраторов и пользователей, чтобы правила для различных доменов национальной зоны имели минимальные отличия, в идеале, чтобы полностью совпадали. Также у нас для удобства пользователей происходит совместная работа с техническим центром интернет по внедрению трансфера доменных имен между регистраторами с помощью инфокодов. Также я пользуюсь случаем, хочу поблагодарить технический центр. Они всегда очень отзывчивы, постоянно работают над усовершенствованием технической инфраструктуры. Вот про внедрение RDAP было сказано уже. Также, конечно, у нас ведется постоянная борьба с противоправной деятельностью. Это рутина, это регулярная работа с обращениями, с компетентными организациями. Тут следует отметить замечательный проект Координационного центра «Доменный патруль», который нам очень помогает в этом. Ну и также мы ведем международное сотрудничество. На следующей неделе примем участие в конференции OPTLD. Несмотря на непростую геополитическую ситуацию, продолжаем участвовать и всегда озвучиваем и отстаиваем позицию нашей страны на международных площадках. У меня все. Спасибо, Андрей. Действительно, как-то... Евгений. Прям... Ой, извините. Спасибо. Очень как-то так даже кратко.
А скажи, пожалуйста, вот у меня есть такой вопрос. А можешь ли ты чуть больше про противоправную деятельность рассказать, про борьбу с ней? Ну, как я сказал, это, в общем-то, рутина, постоянно поступают обращения, и мы пользуемся системой доменного патруля, тикетной системой, куда подключены все компетентные организации и регистраторы. Вот, там постоянно идет работа, мы за этим наблюдаем и постоянно пытаемся сделать нашу национальную доменную зону и домен SU чище. Спасибо. Я просто приглашаю тебя завтра на шестую секцию поучаствовать в качестве не докладчика, но участника, но буду ожидать активности зала. Спасибо, обязательно. Спасибо. Так, а у нас, я так понимаю, по докладчикам следующий выступающий у нас должен быть Павел Гусев. Павел, я предлагаю тебе представиться, и так как мне тут коллеги подсказывают, что времени очень мало, очень рад тебя видеть. Расскажи, что ты хотел нам поведать. Добрый день, коллеги. Спасибо большое организаторам за предоставленную возможность рассказать о наших новостях, которые у нас случились за этот год. Ну, да, можно слайд включить? Я представляю, я директор учреждения Казахский центр сетевой информации, или коротко КАЗНИК. Это регистратура доменных имен национальных доменов КЗ и КАЗ или Республики Казахстан. Мы выполняем технические функции по поддержке реестра, по обеспечению работы аккредитованных регистраторов с реестром, ну и непосредственно обеспечение работы доменов в сети интернет. Значит, ну, за истекшие 12 месяцев у нас получился достаточно хороший прирост. При среднегодовом по концу 2022 года 6,5%. Вот, последние 12 месяцев показывают рост уже 8,5%. На сегодня насчитывается 181 тысяча с плюсом доменных имен в реестре, включая 585 доменов .caz, IDN-доменов. IDN-домены у нас не пользуются большой популярностью в силу того, что принято решение о переходе алфавита с кириллицы на латиницу, поэтому кириллические доменные имена в силу вот этих причин. Переход идет, он еще не состоялся, там разрабатывают варианты алфавита. Деятельность какая-то идет, но это не дает, конечно, никакого оптимизма пользователям, что и выражается в количестве регистрации. Всего лишь 585 доменов IDN. Следующий слайд можно? Да, у нас работает 12 аккредитованных регистраторов. Достаточно малое количество для реестров страновых. Связано это с тем, в основном, что существовало ограничение по признаку резидентства, то есть только резиденты Республики Казахстан могли пройти процедуру аккредитации для работы с реестром. В конце сентября прошлого года регулятор убрал это ограничение, точнее добавил исключение в это ограничение для тех организаций нерезидентов, кто имеет аккредитацию в качестве регистратора в ICAN. Такие организации могут получить аккредитацию для работы с реестром доменов КЗ и КАЗ. Ну и как и остальные регистраторы, также полноправно осуществлять операции в реестре по регистрации, поддержке доменных имен для своих пользователей. Вот. Также вот у нас существует ограничение, широко, наверное, известное ограничение на размещение интернет-ресурсов с доменными именами .kz или .kaz. Правила требуют размещать такие ресурсы на территории Республики Казахстан. Уполномоченный орган, наш регулятор, периодически проводит проверки. И вот в мае была проверка, вынесено было предписание на 17 тысяч доменных имен о выявленном нарушении по признаку размещения интернет-ресурсов. То есть эти интернет-ресурсы размещались за пределами Республики Казахстан. Регулятор сейчас подходит достаточно мягко в исполнении этого требования. Они дают время на перенос ресурсов на территорию Республики Казахстан. Вместе с тем, вот мы как регистратура выступаем, конечно, за отмену вот этого ограничения с тем, чтобы освободить домен от каких-то вот обязательств в части размещения интернет-ресурсов.
Вот, звучат разные аргументы. На сегодня у нас проходит публичное обсуждение с регулятором, с регистраторами этого вопроса. И, возможно, какие-то по результатам будут какие-то изменения у нас внесены в правила. Следующий слайд можно, пожалуйста. Вот. Ну и технические аспекты нашего новшества. Ну, во-первых, в сотрудничестве с компанией NetNode Швеция мы установили сервер, корневой сервер iRoot на нашей площадке точки обмена трафиком Kaznix. Сервер запущен, это уже четвертый корневой сервер, который работает у нас локально на площадке и обеспечивает лучшее качество для тех участников, для тех операторов, кто пользуется этой точкой обмена трафиком нашим. И, соответственно, вот, имеет короткие пути для корневых серверов. Расширены количество серверов, поддерживающие наши национальные домены. К основной группе NS и NS1, Anycast серверов, которые у нас работают, была добавлена еще Anycast группа от компании Packet Clearing House. Соответственно, теперь у нас три группы Anycast серверов, которые обеспечивают работу национальных доменов интернета. Ну и основное событие, которое произошло в начале этого года, 12 января, мы сгенерировали ключи и подписали наши домены КЗ и КАС. Генерация и хранение, там все операции подписания зон выполняются на аппаратном оборудовании компании Tails, оборудование Луны. Вот. При подписании мы используем алгоритм ECDSA Curve P256. За время эксплуатации вот у нас уже прошла третья смена ключей зоны. Всплывали, конечно, какие-то недоработки, которые мы оперативно решали с операторами. То есть во время смены ключей одного из операторов переставал работать домен ввиду того, что информация о домене в его кэше хранилась сверх положенного. Ну, то есть были сделаны какие-то настройки, отличные стандарты в кэш-сервере, соответственно, ключи уже были невалидны по истечении этого срока. Вот. В общем-то, и оператор подтянулся, и мы сделали упреждающие действия, как бы, чтобы не допустить в будущем повторения вот каких-то возможных отказов в обслуживании домена, ну, вот, во время смены ключей подписания зоны. В общем-то, вот все наши основные новости. Спасибо, Павел. Жалко, что они не удалось приехать лично, но, тем не менее, рад слышать, рад участвовать в конференции. И большое спасибо, с радостью отвечу на ваши вопросы. Спасибо, Павел. Это был Павел Гусев, директор регистратуры доменных имен Казахстана. Я думаю, что вопросы будут. У меня есть на вопрос, но, видимо, я его задам уже в личном порядке, касаемо как раз истории, связанной с DNSSEC, потому что времени у нас мало, и мне нужно передавать уже микрофон следующему докладчику. Хорошо, мы с тобой обязательно спишемся на эту тему. Спасибо. Хорошо. Я тогда передаю микрофон директору российских регистраторов РУ-центр и РИГРУ Андрею Кузьмичеву. Андрей. Да, всем привет. Для меня большая честь показать этот слайд. Тут сегодня говорили про 25 лет, юбилей, 30 лет. Вот этой конструкции еще нету 2 лет. В конце 2021 года произошло объединение двух главных российских регистраторов в одну большую компанию. Небольшой апдейт того, что у нас происходит. Я думаю, самые внимательные на этом слайде уже заметили некоторые изменения. Буквально в пятницу мы представили новый визуальный стиль РИГРУ. Это часть большого процесса по трансформации наших брендов, их позиционирования и продуктовой линейки, которую мы предоставляем нашим клиентам. Летом этого года запустили свою собственную облачную платформу, которая станет фундаментом для построения массового облака. И вместе с этим... Вау! Вместе с этим... Должно выглядеть по-другому.
сказали, PDF не надо, надо PowerPoint и там дальше. На базе облака мы своего собственного будем начали уже предоставлять клиентам и частные облака, и это становится таким плацдармом для выхода Регру в первую очередь как главного инфраструктурного бренда в сегмент тяжелой корпоративной инфраструктуры. У нас контракты с государственными компаниями. Я считаю, мы можем дать даже немного форы ключевым нашим игрокам, типа Сбера, Mail.ru, Cloud Solutions, Ростелекома, в силу того, что мы быстрые, гибкие, в отличие от наших старших партнеров. При этом все последние полтора года мы усиленным образом инвестируем в безопасность, отказоустойчивость нас, наших клиентов, потому что все началось где-то в районе конца февраля прошлого года с атак на наших клиентов, а в силу просто системообразующего статуса для российского интернета, все ключевые игроки так или иначе используют нашу инфраструктуру. И в этом смысле сначала все началось с атаки на клиентов, дальше с атаки на нас, как на инфраструктурного поставщика. Мы крепчаем. Это важно, Алексей. Дальше. Не, я просто больше не буду никого слушать, и PDF — это наше все. Важный слайд. Я, во-первых, очень впечатлен слайдом Павла Гусева и либерализации, простите, пожалуйста, правил в домене KZ. Возвращаемся в наши реальности. Приблизительно 5 лет назад мы вместе с Координационным центром вышли с инициативой актуализации данных в реестре про достоверность информации об администраторах доменных имен. Предложили использовать для этого государственные услуги, как такую цифровую, нормализованную, ко вчерашнему нашему разговору, базу данных. В этом году мы в середине августа полностью реализовали интеграцию с продакшн-системой госуслуг. Это позволяет клиенту в автоматическом режиме связать свой аккаунт в Руцентре с аккаунтом в госуслугах, забрать данные. Дальше мы это сверим все. Сейчас мы ждем одобрения регулятора для старта эксплуатации этой системы. И пока мы 5 лет двигались в этом направлении, внезапно прилетел первый пункт из этой истории. Мы 5 лет говорим, давайте вокруг доменов немножко порядок наведем. И тут внезапно за полтора месяца, справедливости ради, за 3 месяца, да, стартует регулирование российского рынка хостинг-провайдеров. Изменения серьезные, окажут фундаментальное воздействие на рынок в двух плоскостях. Первое, это станет безопасней. Второе, рынок, ландшафт игроков на рынке поменяется. Вместе с этим мы продолжаем работы на вторичном рынке. Мы упростили. Идеальная история, когда сделки по купле-продаже доменов будут происходить в автоматическом, при этом безопасном режиме, как для продавцов, так и для покупателей. Сделали еще ряд шагов. Я думаю, что, наверное, на весеннем рифе мы сделаем здесь большой апдейт относительно вторичного рынка в России. Следующий, третий пункт, очень важный на мой вкус. Мы полностью подготовили наши хостинговые платформы, это больше трети российского рынка хостинга, к работе с российскими сертификатами, как с госшифрованием, так и с общемировым шифрованием, и мы в какой-то финальной стадии интеграции с удостоверяющим центром ТЦИ по выпуску российских сертификатов. Это часть и программы импортозамещения, и опять истории про такую безопасность российского интернета. Ну и, в общем, продолжаем в фоне делать все для беспрерывного обслуживания наших клиентов и стабильности, устойчивости, достижения целей. Тра-та-та. Спасибо большое. Спасибо, Андрей. Вопросы есть в зале к Андрею? Нету.
В таком случае я попрос матросов уже нет вопросов. Презентация была просто феерическая. Спасибо. Я передаю тогда микрофон Денису Отвалко, да, представителю крупнейшего регистратора в Беларуси доменов Buy и Bel. И он расскажет, наверное, какие-то свои новости и перспективы. Правильно? Да, я постараюсь. Начну я немного издалека. 20-й год. Начало 2020 года, мы только все начали привыкать к пандемии, думать, как мы будем в условиях этой пандемии жить. Но тут у нас случились выборы, достаточно сложная политическая обстановка, и ситуация резко поменялась. Достаточно резко произошел спад бизнес-активностей, сложности испытывал малый и средний бизнес, что автоматически отразилось и на доменной зоне. Алексей говорил, что доменная зона отражает рост экономики. Я бы сказал, шире, наверное, она, скорее, это зеркало экономики, она как рост, так и спад отражает. Конечно. Наша доменная зона просела, наверное, процентов на 15, как минимум, может быть, даже больше. На слайде у меня есть небольшая ошибочка. К началу 2023 года она не доросла до 145 тысяч. Мы очень хотим прийти к этой цифре, но, видимо, чуть позже. Вместе с этим мы заметили достаточно резкий рост регистрации международных доменов. Возможно, это было связано с тем, что бизнес переориентируется на другие рынки, может быть, переезжает, мигрирует, но тенденция сохраняется и по сей день. Антимонопольное регулирование. Интересный факт, что в 2020 году Министерство антимонопольного регулирования инициировало проверку по факту повышения стоимости на доменов и ценового сговора. 3 года это расследование происходило, и вот в мае этого года суд вынес решение о признании виновными всех регистраторов, за исключением одного. Вот, если какие-то минимальные подробности, я, наверное, смогу рассказать в кулуарах. Есть тут мой коллега-юрист, он чуть-чуть больше владеет ситуацией, да. И, кстати, будет выступать на следующей секции. В итоге, что мы имеем на начало 2022 года? У нас достаточно неплохие технические компетенции и опыт. Собственная R&D-разработка. Принят закон о персональных данных, но в то же время многие вендоры уходят с рынка. Контракт на наше облачное ПО с нами был расторгнут, и мы стали перед выбором, что делать дальше. Очевидно, что в этих условиях мы можем делать только свои продукты своими силами и предлагать их клиентам. Вот этот расторгнутый контракт приоритеты сильно поменял, и мы были вынуждены в середине 2022 года разрабатывать собственную облачную платформу. Все западные варианты для нас автоматически отпали, российские нам не очень подходили, и цены на них почему-то начали расти практически в геометрической прогрессии, что нас не очень устраивало. В результате в августе 2022 года мы начали разработку собственной платформы, а в июне этого года мы уже завершили онлайн-миграцию всех клиентов на нее. Также мы запустили платформу HostRGuard. Это автоматизированная платформа для защиты веб-приложений, базовая защита от DDoS, Web Application Firewall. Опять-таки, запуск этого продукта был продиктован потребностями клиентов. Занимаемся OT-аутсорсингом, делаем частные облака клиентам. Кстати, вот на днях достаточно большая делегация из нашей компании отправляется в Ярославль на техническую конференцию «Стачка». Там будем делиться опытом и принимать в том числе российский опыт. Хостинг для персональных данных. Мы первыми в РБ начали предоставлять услуги такого хостинга и полностью соответствуем требованиям законодательства. Проводим аттестации информационных систем клиентов и помогаем всячески им в этом. И по поводу доменов, мы остаемся самым крупным регистратором. Доля рынка наша не уменьшилась, она даже по чуть-чуть растет. И мы являемся единственным ICANN-аккредитованным регистратором. Из новостей могу еще сказать, что в конце 2021 года указом президента функцию технического администратора доменных зон Buy Bel передали с нас на
другую организацию, которая как раз-таки вот в приговоре суда не фигурировала. Этот факт не повлиял на нашу долю рынка, что нас достаточно радует, и, надеюсь, не повлияет в будущем. Пользуясь случаем, хочу пригласить всех на белорусский IGF. Спустя несколько лет перерыва мы решили в этом году снова его провести 15 ноября в Минске. Поэтому милости просим всех приезжать к нам. Спасибо. Наверное, у меня из основного все. Да, микрофон важен и нужен, да. Ну что ж, да, IGF в Беларуси ждет. У нас тогда завершающий участник нашей секции – это Мунир Бадр из УАЭ. Мунир, здравствуй. Очень рада тебя видеть. Расскажи, что у тебя нового. Да, здравствуйте, всем привет. Доброе утро. Good morning. Sabah al-khair. Это на арабском. Не удивляйтесь, я и на арабском могу, и на русском, и на английском в совершенстве говорить. А нового у нас много, но постараюсь быть кратким, потому что, как я понимаю, через минуту начинается coffee break, как бы, ну, постараюсь за 5 минут свою презентацию закончить. Так, слайды я свои вижу. Во-первых, спасибо, что меня пригласили. Я первый раз участвую на TLDCon, и очень рад здесь быть и поделиться с вами новостями последними. Пожалуйста, следующий слайд. Так, вкратце обо мне. Как вы уже знаете, меня зовут Мунир. Я представляю компанию AEServer.com. Мы являемся ведущим регистратором и веб-хостинговой компании в Эмиратах. Также обслуживаем страны на Ближнего Востока, такие как Катар, Бахрейн. Мы являемся официальным регистратором domain.ie, это наш национальный домен с 2008 года. Также мы работаем в Катаре с 2013 года, в domain.qa, и в Бахрейне вот совсем недавно в домейнной зоне .bh. Стоит отметить, что эти домейнные зоны, они полностью как бы открытые, unrestricted zones, получается, любой как бы человек, физлицо или компания, юрлицо могут зарегистрировать домейн с любой точки мира. Тут не требуется никаких ни документов, ни доказательств о там резидентстве и так далее. Поэтому эти домейны стремительно растут, и это как бы очень классный такой пример, как развиваются разные рынки в разных странах, и, конечно же, они за собой несут много другого бизнеса в плане там хостинга, облака и так далее. Вот также я часто выступаю как спикер на таких форумах, как вот у Леонида в IPTLD. Кстати, я тоже буду на Южной Корее. Middle East DNS Forum – это от ICANN, который проходит в странах Middle East, это Ближний Восток, там, да, и Северная Африка. Ну и, конечно же, бизнес-конференция. Вот. Вообще в Дубае я нахожусь довольно-таки давно, с юного возраста, с 96 года. И видел, как этот город развивался, в принципе, вот как картина, которая за моей спиной, из пустыни, да, вот такой вот футуристический город. Поэтому по поводу Дубая я вам еще чуть-чуть в конце презентации расскажу. Пожалуйста, следующий слайд. Вкратце, вот как я уже сказал, мы являемся регистратором аккредитованным основных этих трех самых больших доменов в нашем регионе. Мы еще являемся членом RIPE NCC. У нас есть хостинг, у нас есть услуги дата-центра в Дубае, ну, так же как колокейшн в Дубае. У нас можно арендовать стойки, можно арендовать облачные и выделенные сервера. Также предоставляем классические услуги, там сайт-билдер, SSL-сертификаты, хостинг на WordPress, брокерство премиальных доменов и так далее. Мы как бы являемся также регистратором других разных доменов, да, но по сути у нас вот акцент идет на наши локальные домены. Конечно же, мы продаем такие домены, как .com, .net, ну и все основные GTLD. Следующий слайд, пожалуйста.
Вот. А наш целевой рынок – это, в принципе, вот эти вот шесть стран. На английском это называется GCC – Gulf Cooperation Council. А на русском это Совет сотрудничества стран Персидского залива. Они включают в себя Саудовскую Аравию, Бахрейн, Катар, Кувейт, Объединенные Арабские Эмираты и Оман. А вот, в принципе, эти страны, которые как бы объединены между собой таким вот сотрудничеством. И, как я уже сказал, мы работаем сейчас в трех из этих стран. В других странах просто домейнная зона, она еще не настолько развита. И там, чтобы зарегистрировать домейн, до сих пор требуется, например, там, предоставление документов, лицензии на ведение бизнеса, возможно, где-то трейдмарк, товарный знак и так далее. Следующий слайд. Вот. Также вот эти страны, они являются, если уже в совокупности брать, являются частью Ближнего Востока и Северной Африки. Это Middle East и North Africa. Вот на карте вы видите, где это находится. В основном часто идут дебаты вообще, какие страны включены в этот регион Мина, так как нет формального термина Mina Region. По сути, это вот основные страны, которые вот выделены темно-синим. Ну и плюс-минус там еще есть такие страны, как Турция, Пакистан, Индия иногда, ну и, конечно же, Северная Африка. Так, сейчас я вам покажу некую статистику о нашем регионе. Пожалуйста, следующий слайд. Вот, в общем, о нашем регионе. Если смотреть на население Ближнего Востока и Средней Африки, то примерно это 580 миллионов человек. Население Эмиратов сейчас в связи с последними событиями даже чуть больше стало, там где 10 миллионов человек, очень много людей приехало в Эмираты, вообще со всех стран, там с Европы, с Азии приезжают, с России и так далее. Население Катара 2,7 миллионов, население Бахрейна 1,5 миллионов, как бы такие небольшие страны, но у них очень стремительно развивается экономика. В основном в этих странах язык арабский официальный. Но все страны, как бы во всех странах можно себя чувствовать комфортно, владея только английским, потому что это и считается как бы деловой язык. Было сделано исследование ICANN в 2015 году. К сожалению, как бы да, это старое исследование, но сейчас я видел на сайте ICANN, что идет новое исследование, которое будет скоро опубликовано. И в том исследовании было сказано, что если взять все домены, которые зарегистрированы в регионе Мина, то примерно там получалось 3 миллиона доменов. Я, конечно же, на 100% уверен, что эта цифра она намного больше, потому что, во-первых, скорее всего, эти домены, как бы их измеряли там, в зависимости от того, что отображалось в Куизе, например, да, и так далее. Поэтому, ну и плюс это уже прошло очень много лет. Поэтому стремительно как бы вообще регион вырос, и я думаю, может быть, в два или в три раза больше доменов сейчас вообще в нашем регионе. И я думаю, будущее исследование ICANN покажет эти данные. Если брать доменную зону .ie, то она стремительно растет, прям вообще с какими-то такими космическими скоростями. Она выросла на 39% за последний год. Сейчас 320 тысяч доменов зарегистрировано. Как я уже раньше говорил, это открытая зона. Любой может зарегистрировать домен в этой зоне. Катар тоже растет, там 25 тысяч доменов сейчас, и в Бахрейне, как это новая зона. Ну, она на самом деле не новая, просто ее обновили правила, регламент, и сейчас как бы там появились иностранные регистраторы, там, по-моему, свыше 40 регистраторов международных, и которые сейчас как бы вот активно продают эту доменную зону. Там, по-моему, сейчас 6 или 7 тысяч доменов. Вот, пожалуйста, следующий слайд. Если смотреть на регистраторов вообще в регионе Мина, то их всего 10. По последним данным, вот на сайте ICANN я видел там почти 2700 регистраторов аккредитованных. Вот у нас в регионе всего их 10, это меньше, чем 0,5%. В Эмиратах там 4 регистратора, из них, по-моему, только 2 активных, остальные, как бы они, ну, у них даже нету сайта, я не знаю, у них видны... другая бизнес-модель. Вот. Также есть регистраторы в Иордании, в Марокко, в Тунисе и в Ираке. Ну и в Кувейте, конечно же. Следующий слайд. Вот. Теперь вот, как я изначально сказал, по поводу Дубая.
как вот коллеги из Беларуси тоже приглашали нас в свое мероприятие IGF, мы тоже решили сделать мероприятие в Дубае, так как рынок вообще растет стремительно, да, и я являюсь на данный момент еще основателем и главным куратором вот этого проекта, он называется Domain Days Dubai, сайт domaindays.com. Это будет первое такого рода мероприятие вообще вот в нашем регионе, которое соберет регистраторов, там, хостинговые компании и так далее. Будет проходить в городе Дубай 1-2 ноября. Поэтому всех приглашаю. Можно ознакомиться на сайте с подробной аджендой, да, с программой и почитать вообще о мероприятии. Вот на следующем слайде, пожалуйста, если переведете, там вообще видно, кого можно ожидать. На сегодняшний день у нас уже 100 плюс регистрации. Это будет не в режиме онлайн, это будет именно физическое мероприятие, которое будет в гостинице проходить в Дубае. Мы не будем делать стриминг онлайн, потому что мы как бы хотим, чтобы именно был такой вот нетворкинг, люди между собой общались, знакомились, потому что все-таки это новый регион. И наша цель, конечно же, собрать как можно больше людей с нашего региона. Поэтому, если есть какие-то вопросы, обращайтесь ко мне. Спасибо. И мой финальный слайд. До встречи в Дубае. Спасибо, Мунир. Спасибо за приглашение. Обязательно подумаем в эту сторону.